На дальній фланг І політило. Проти нього Сергій Сидорчук. Пенальті! Точка. Второй пенальті у Екатерини Монзуль. І перший ворота Київського Динамо Аж на коліна впав Сергій Сидорчук. Розводить руками Сергій Ребров. Тут одразу перед нами. Ну і давайте дивитися, за що цей пенальті. Перед м'ячем перебував Сергій Сидорчук. Может быть, на ногу наступил. Ну, Хиба, левую ногою наступив. Ну, наверное, на эксперты. Сергей наверное, полетил. эксперты в Сергей... вечерней программе про футбол. Венглинский и Нагорняк более подробно разберут этот момент. Давайте посмотрим, как Руслан Ротань пробьет этот пенальти. Но серьезные запытания, это что до призначения этого пенальти. Руслан Ротань против Артура Рудька. Убивается капитан Днепра. Удар! Удар по центру. И стоял стоит 1-1. Браво, браво, Руслан Ротань. Проявил недюжинные нервы. Все-таки удар по центру. Пусть удар сильный, но мы знаем, насколько опасны эти удары. Потому что вратарь, вратарь в падении может седать где ногой, носком зацепить. Давайте посмотрим сейчас. Восемь, восемь, тридцать 35 рокер. Не забываю, начал эту атаку, забрал мяч и вывел Довбика один на один. Ну, вот Спильшини на ведь 500 все одно сказали. Не будем, не команду. будем настаивать, что был пенальти, да? Скорее всего, скорее всего, Екатерина Мользуль уже очень хотела, чтобы обострилась ситуация в этом футбольном матче само треба слід звернути увагу, з де перебувала Катерина Монзор у тому епізоді. Я чесно кажучи, не побачив тому епізоді з якої точки вона дивилась.